привет, с вами мистер Демик. Сегодня мы будем строить печку, печки, тайный проход. Я сам такой придумал. Так. Я такой сам придумал. Так, это с прошлой печки остались. Для этого вам понадобится липкий поршень. Понадобится рычаг. Повторитель. Дальше раздатчики. Что дальше? Дальше мы кварцевые ступеньки. Ну и дальше лестницу. Что мы сперва делаем? Последний ингредиент остался. Первое, что мы делаем, это камень я забыл, и сорян. Первое, что мы делаем, это липкий поршень ставим вот так вот. А на поршне ставим вот сюда вот это. Второе, мы должны поставить вот здесь один блок и здесь один блок. Четвертое, мы должны поставить на эти блоки вот так и сопорушить их снизу. Все, третье закончено. Первое мы закончили. Приступаем ко второму. На второе у нас должен кварцевые блоки быть, чтобы прикрыть это все вот так вот. Так, ставим вот так вот. И вот тут вот так вот, не торопитесь, вот так вот должно быть. А вот прямо вот сюда вот ставим это. Все, это у нас сделано. Так, как у нас вот здесь это. Дальше мы проводим... красный факел забыл. Это нам точно пригодится. Так, тут вот мы проводим, ставим вот так вот рычаг. Это не тут. Вот тут. Дальше где-нибудь мы ставим один блок. Ставим вот. И я оставлю картовую ссылку в описании. Если вам лень строить такой вот механизм. Блин, мы забыли про Порш. Мы забыли совсем про красный камень. И вот от этого мы проводим прямо сюда. Вот сюда. И вот от этого мы проводим это вот так вот. Как видите, у нас зажегся. Второе, что мы должны сделать, это уже мы проводим вот сюда вот эти вот штучки и выдвигаем ее на все, на 4. И задержка у нас на 4 будет. И вот тут тоже так же задержка на 4. Теперь ставим туда это и еще одну. Присаживаемся и ставим на нее вот эти. Мы пока что сейчас этот механизм весь выключим. Ребят, кстати, я хотел вам сказать, мы почти уже закончили. Только второе. Мы должны прикрыть это все как-нибудь. Давайте второе мы должны уже прокопать 2 блока вниз. И на эти 2 блока поставить вот эти вот. Не вот так вот, а вот так вот. И вот тут ставим вот так. Так вот это прикрыть. И вот где-то снизу вот ставим вот это. Дальше мы пока что вот так вот сделаем. Ладно. Вот так вот сделаем пока что. И дальше мы должны спуститься вниз. Но делать мы будем это вот так вот.
Дальше ставим вот тут вот. Мы ставим вот так вот. Так. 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 Так, так, так. Так, так. И так. Теперь все это проводим вот сюда. Ну, не торопитесь. Вот это вот поломайте два. И поставьте вот так вот. 0 задержкой. Все, дальше мы должны это все закрыть. Ну и это чуть-чуть сам подумал, чуть-чуть исправил у создателей печку с открытым этим. Второе, мы берем вместо этого мы берем кварцевые плиты и ставим одну плиту сюда и вторую вот сюда. Ну и что нам осталось только сделать, это секретный проход и зажечь же все. Для зажигания нам понадобится огниво. Огниво мы ложим вот сюда. Посмотрите, вот когда мы все это включаем, и вот у нас зажигается это все. Давайте выключим же его и сделаем уже тайный проходик. Тайный проход у нас будет вот так вот внизу, вот здесь вот будет. Копаем еще один блок вниз. И уже тут вы можете что-нибудь сделать. Например, какую-нибудь комнатку. Вот копаете, что-нибудь, какую-нибудь комнатку можете сделать. Вот смотрите, мы выходим, выключаем. И смотрите, ребят, заметно же? Нет, не заметно. Это прикольно, ребят. Я вам советую сделать такой механизмик. Вот это мы давайте прикроем. Вот так, вот так. Вот так. Так, сейчас. И вот так вот. Смотрите, красиво же. Незаметно, что под низом есть какой-то вход. Только если мы опустим рычаг, и у нас откроется такой вот путь вниз. Давайте включим его. Ну а с вами был мистер Демик. Всем бай-бай!